в отношении жителя города Снегиревки было избрано мер пресечения содержания под стражей. Я услышал конфликт какой-то. Ну, один хлопец там на другого хлопца что-то сказал. Мой знакомый сказал, пошли, ну, нам сказал, пошлите накажем его. Знакомый, ну, побежал куда-то. И потеряли его из вида. Я, ну, ходил там между этими, между ну, по, ну, коле, возле этого, между, там, между поездами. Ну, я так и не нашел. Я слышал, что там какие-то крыки были. Я думал, может, то кто-то ссорится или что он ну, так не придал значения.